Сегодня очередной выпуск самых актуальных и чрезвычайных новостей о антикоррупционном комитете Никиты Михалкова и его работе за последнюю неделю. За последние дни заявку о вступлении в Организацию по борьбе с преступностью и коррупцией подали два известных российских и советских артиста: известный певец Денис Майданов и актер Александр Збруев. Заявки о вступлении находятся на рассмотрении. Известному телеведущему Андрею Малахову без объяснения причины отказали о вступлении в антикоррупционный комитет. Благодаря работе антикоррупционного комитета во главе с Никитой Михалковым, Александром Домогаровым и министром обороны Андреем Белоусовым против известной телеведущей Татьяны Лазаревой возбуждено уголовное дело. И теперь Татьяне Юрьевне грозит до 5 лет лишения свободы. Поводом для данного события послужили скандальные публикации Татьяны Лазаревой в своих социальных сетях, где она опорочила честь и достоинство российской армии, а также выдавала фейковую информацию о событиях, происходящих во время спецоперации. Команда Никиты Михалкова при поддержке органов полиции и налоговой инспекции арестовала все финансовые счета на территории России, ближнего и дальнего зарубежья певицы Земфиры и актрисы Ренаты Литвиновой за незаконные коммерческо-финансовые операции. Общая сумма конфискованных финансовых средств составила более $3 миллионов. На данный момент певица Земфира и Рената Литвинова проживают во Франции, однако в скором времени они будут депортированы в Россию для проведения следственных работ. Пресс-служба антикоррупционного комитета сообщает трагические новости из мира шоу-бизнеса и культуры. Сегодня рано утром в Санкт-Петербурге при выходе из подъезда собственного дома было совершено нападение на члена антикоррупционного комитета и известную советскую и российскую артистку Светлану Немоляеву. Версия о нападении с целью ограбления не рассматривается, так как Светлана Владимировна выходила на утреннюю прогулку с собакой и не имела при себе ценных вещей. Двое преступников успели нанести Светлане Немоляевой черепно-мозговую травму, однако от дальнейшей трагедии актрису спасла ее собака немецкая овчарка, которая смогла нанести серьезный урон здоровью преступников, и в результате чего их задержали по горячим следам. На данный момент рассматривается версия, что нападение на Светлану Немоляеву связано с ее работой в команде Никиты Михалкова, ведь Светлана Владимировна участвует во многих антикоррупционных проверках. На данный момент состояние актрисы диагностируется как средне-тяжелое. Антикоррупционный комитет Никиты Михалкова продолжает активную борьбу против преступников российского шоу-бизнеса и коррумпированных депутатов Госдумы и высших эшелонов власти. Однако дело пошло еще дальше. Теперь черед дошел и до некоторых министров Российской Федерации, которые полностью погрязли в коррупции и своими действиями дискредитируют Российскую Федерацию. Чрезвычайное событие произошло сегодня во время утреннего совещания в Госдуме. Благодаря действиям антикоррупционного комитета товарища Бастрыкина и министра обороны Российской Федерации Андрея Белоусова прямо на совещании были задержаны и доставлены в полицейский участок несколько министров, занимающих важные посты, представители регионов России и коррумпированные депутаты. Всего было арестовано 24 человека. В частности, были арестованы и доставлены в полицейский участок до полного выяснения обстоятельств дел известный политический деятель Татьяна Голикова и министр культуры Российской Федерации Ольга Любимова. Помимо этого, под стражей оказались несколько представителей регионов Российской Федерации из таких городов, как Сочи, Ростов-на-Дону, Ульяновск, Калининград, Владивосток, Москва, Санкт-Петербург, Ярославль, Ставрополь, Набережные Челны и многие другие. В дополнение к этому были арестованы 9 депутатов Госдумы, которые за недавнее время были замечены в
в коррупционных скандалах и преступных деяниях. За последние 3 недели антикоррупционным комитетом и органами полиции было арестовано более 90 сотрудников высших эшелонов властей. Чрезвычайное событие произошло у известной украинской певицы Верки Сердючки. Сегодня ночью вспыхнул пожар, который уничтожил частный бизнес певицы Верки Сердючки, ночной развлекательный клуб и 2 частных особняка. Общий ущерб от пожара составил более $2 миллионов. Точная причина трагедии пока неизвестна. Пресс-служба антикоррупционного комитета сообщает трагические новости из мира шоу-бизнеса и культуры. Несколько часов назад в тяжелое ДТП с трагическими последствиями в центре Москвы попала известная российская певица Надежда Кадышева вместе со своим супругом. Авария произошла с участием маршрутного такси и 2 иномарок, одна из которых принадлежала семье Надежды Кадышевой. Стало известно, что пассажиры маршрутного такси не пострадали, однако Надежда Кадышева после аварии оказалась в реанимации, а ее супруг и вовсе впал в кому. К слову сказать, это уже не первая трагедия в семье Надежды Кадышевой за последнее время. Еще летом 2022 года также в трагическом ДТП погиб родной внук известной певицы. Стало известно, что в дорожно-транспортном происшествии виноват водитель 2-й иномарки, а состояние здоровья Надежды Никитишны на данный момент диагностируется как тяжелое. Сегодня утром был доставлен в полицию известный российский и советский актер Сергей Гармаш за длительную неуплату налогов, примерно в течение 2 лет. Стало известно, что Сергей Гармаш только за последние 3 года получил за телевизионную рекламу более 20 миллионов рублей, однако так и не уплатил налоги за данную рекламу. Антикоррупционный комитет во главе с Никитой Михалковым начал расследование чрезвычайного события, которое произошло в городах Москве, Казани и Нижнем Новгороде. Несколько дней назад жители данных городов попали в больницу после того, как съели салат Лобио, салат с тунцом, яблоком и фасолью от фирмы «Кухни на районе». У данных пациентов выявили заболевание ботулизм. На данный момент известно, что в Москве пострадал 121 человек, 55 из них находятся в тяжелом состоянии, 30 в реанимации, в Нижнем Новгороде 12, а в Казани 6. Компания «Кухня на районе» сделала заявление о массовом отравлении. В связи с трагедией Роспотребнадзор остановил работу данной компании, а по требованию антикоррупционного комитета было арестовано 6 руководителей данной фирмы. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления членам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.